Всем привет, с вами я, Даша Халюнина. И сегодня я буду снимать тег про моих животных. Сегодня я буду снимать только про моего кота, потому что я не успею снять и про собаку в одном ролике, и про собаку, про кошку, и про черепаху, которая у меня присутствует дома. Ее зовут Чепи. Чепа, Чипи, Чипик. Вот. И моего кота зовут Плюша. Мы его назвали так, потому что он всегда просто идет и плюхается. Плюхается просто. Ему уже 1,5 года. Я думаю, это уже много для него. И он как, наверное, ему месяцев 2, а вот на вид ему где-то год. Наверное, так. Он сейчас моется, умывается. Что за фигня? Он скушает гурме голд, он богатый котик. Вообще, и спит, на королевских таких подушечках. Шучу. Так вот. И он рыжеватого окраса, он такого светлого рыжего весь окраса, а на нем еще такие пятнышки, какие нафиг пятнышки, полосочки и пятнышки, наверное, так. А грудка у него как у леопардика. У него белая тут такая еще маленькая грудка, а пузик как у леопардика, блин. Вот, у него желтый цвет грязи, такой желтый глаза и розовый носик. Он любит бегать, спать и ходить на балкон. Вот у нормальных котов проводит время каждый день так. Значит, поиграл, поспал, поел. А у моего кота покушал, поиграл, поспал, покушал, поиграл, поспал. И так целые годы, целые дни, целые месяца, целые веки. Ну, век не проживет. Вообще. Ну, и все, что я могу сказать о моем котике. Котик, будешь? Да, сейчас видео он придет. Вот, с помощью магии буду сейчас за бабочками играть. Вот он, кошка, такая кошка. Он только поел, поэтому сейчас он неподнимаемый. Он смотрит на... Что ты закрываешь мне рот? А, он царапается. Да все, я его отпустила. И ставьте пальчики вверх, кому понравилось это видео. Что ты тут ставишь? Подписывайтесь на мой канал. И с вами была Даша Халюна. Всем пока-пока.